Это рубрика «Ранок в шоколаде» и сегодня я расскажу вам, как готовить конфеты ручной работы. Конфеты ручной работы – это уникальный, невероятно красивый, вкусный и полезный способ удивить себя и своих близких. Это конфеты, которые готовятся из абсолютно натуральных ингредиентов и высококачественного шоколада. Итак, сегодня мы будем готовить конфеты из испанского шоколада с ганашом из горького шоколада с перцем чили. Для приготовления ганаша нам понадобится горький шоколад 81%, сливочное масло, сливки 33%, для начинки кумкват для формирования самих конфет такой же шоколад и для украшения орехи миндаль и кешью и для украшения также лимонный шоколад будем готовить начинку сначала делаем водно-паровую баню и выливаем в сливки Сразу же добавляем сливочное масло и доводим практически до кипения. Для ганаша важно, чтобы это получилась однородная масса. Добавляем 100 грамм шоколада. Также все перемешиваем. Когда готовим ганаш, можем допускать нагревание шоколада до любой температуры. Добавляем сюда перец чили. Это, конечно, рецепт для любителей острых ощущений. И перец добавляем ну, по вкусу. Я беру где-то одну четвертую чайной ложки. Снимаем и добавляем одну столовую ложку коньяка. Важно, что коньяк не добавлять, когда ганаш еще находится на огне, так как, ну как бы испарение, он быстро испаряется и мы теряем вкусовое качество. Масса получается немного неоднородной, но она еще не готова, поэтому мы оставляем ее остывать. Это ничего страшного. Мы тем временем переходим к готовке самого шоколада. Шоколад он требует особой обработки, так как очень важно его нагреть до определенной температуры, потом остудить, чтобы конфеты хрустели и блестящие были. Для поддержания температурного режима нам понадобится пирометр. Это прибор, которым измеряют температуру шоколада и мраморная доска. На мраморной доске очень важно темперировать шоколад, так как она имеет постоянно холодную температуру, шоколад быстро остывает. На водяную баню мы высыпаем шоколад. Так как это Шоколад мы должны его нагреть а, до температуры 45-50 градусов. В такой посуде шоколад нагревается быстро, потому что... Ну, поэтому нужно аккуратно. Аккуратно, чтобы он не перегрелся. 42 градуса. Немного нагреваем. На 3 градуса достаточно продержать, просто на горячей воде, не включая газ. 50 градусов. Снимаем. Также очень важно, чтобы в шоколад не попала вода, поэтому перед тем, как темперировать его на мраморной доске, необходимо все насухо высушить, чтобы она была сухая, чистая, и тогда только выливать на нее шоколад. Сейчас мы прямо на нее выливаем две трети шоколада. Ну, примерно две трети. Этот шоколад оставляем. И вот такими вот движениями мы его остужаем. Уже 31 градус, но это нормально, так как мы его смешивать с горячим шоколадом. Теперь мы берем и в эту же посуду а, сливаем этот шоколад. взбиваем наш ганаш, который уже остыл. Для этого нам понадобится обычный миксер или блендер, или что у кого есть. Ставим на единичку и взбиваем. у нас получилась практически однородная консистенция такая, которая необходима оставляем снова этот ганаш и занимаемся непосредственно конфетами для этого нам понадобятся вот такие вот формочки если у вас нет формочек, то можно приготовить это без формочек единственное, что ганаш будет иметь другую консистенцию и его надо делать гуще, то есть ложить меньше сливок и больше шоколада. Сейчас мы берем формочки, обычную кофейную ложку, берем наш шоколад. Он не остывает быстро после темперирования, а как раз его рабочая консистенция. И кофейной ложкой заполняем формочку. А важно вот эту вот массу, которую мы внесли, равномерно распределить по стенкам, чтобы не образовалось дырочек. Теперь берем бумагу и переворачиваем и выливаем. Такими вот движениями мы выливаем этот шоколад. Это мы делаем для того, чтобы стенки конфет были тонкими. Потом берем снова же деревянный шпатель и убираем излишки. Форму мы ставим минут на 5 в морозильную камеру. Тем временем мы берем кондитерский мешок и можем уже наполнять его нашим ганашом. И оставляем до того, пока мы будем вынимать конфеты из морозильной камеры. Итак, 5 минут прошло, мы достаем нашу форму из камеры. Теперь мы кладем внутрь комкват. Дальше мы берем наш ганаш и заливаем. Вместо кумквата можно положить что угодно. Можно изюм, можно курагу. Теперь, так как ганаш немного жидкий, мы снова ставим морозильную камеру тоже минут на 5. И заливаем донышки шоколадом. То, что сейчас они неравномерные, сразу получается, ничего страшного ставим снова в камеру. Конфеты полностью застыли, и теперь мы будем их доставать из этой формы. Достаем просто вот таким вот образом. Мы подходим к самым интересным, это к украшению наших конфет. Для этого мы берем лимонный шоколад и ставим непосредственно в воду. Все, наш шоколад готов, мы его снимаем, выключаем, еще раз перемешиваем, хорошо перемешиваем. Значит, для украшения конфет нам понадобится обычная кисточка средней такой толщины. Мы берем, макаем ее в шоколад и по своему вкусу разукрашиваем наши конфеты. Привлекательный и необычный процесс приготовления шоколадных конфет. Я вам желаю всем счастья, готовьте конфеты и пусть у вас все будет в шоколаде. Ну а сейчас слово передаю ведущему.